Если кашель усиливается ночью, то это показатель того, что в нашем организме есть недостаток инь. И это может быть недостаток инь легких, а может быть и недостаток инь почек, а может быть и легких, и почек. И еще дополнительно может быть нарушение сна, приливы жара, особенно в вечернее и ночное время. Может быть такой симптом, как желание вытащить руки и стопы из-под одеяла. Как будто бы ничего такого особенного в этом, но это явный показатель недостатка инь. Людям его нужно восполнять. Один из препаратов, который будет восполнять недостаток инь почек и недостаток инь легких, это всем известный кардицепс. В этом случае этот препарат показан, его можно использовать. Еще можно попробовать использовать в этом случае препарат Лю Вэй Ди Хуань Вань. Он тоже будет восполнять недостаток инь.